Одна история охерительнее другой, а на деле-то что? Смелый такой? Мне реально было страшно, я предупредил. Я вообще-то пошутил. Только делайте это очень аккуратно. Это очень маловероятно. И вдруг трансляция обрывается. И как бы вы думали, это называется? Выцарапать глаза, убить, свести с ума, в другой мир заточить. Это будет очень сложно. И может быть даже невозможно. Твари, они на меня порчу наслали. Так, расслабьтесь, их поймали. Да, давай, сыграй что-нибудь. Я же ничего не умею. Но я попробую сейчас что-нибудь. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. ABC, 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지 어쩜 또 하나 100 ways to kill a man. You could glue an open jar of rats to his face, then blowtorch the other side of the jar, so the rats have to eat their way out through his face. 201.